Здравствуйте. Коллеги говорят о нем как об управленце Божьей милостью. Точность решений, выверенность стратегии развития и, самое главное, создание атмосферы, в которой каждый чувствует себя на своем месте – это стиль работы врача и руководителя Сергея Рыженко. Сегодня Сергей Анатольевич – гость нашей программы. Добрый вечер, Сергей Анатольевич. Присаживайтесь, пожалуйста. Рыженко Сергей Анатольевич, главный врач областной больницы имени Мечникова, доктор медицинских наук, профессор, заслуженный врач Украины. Сергей Анатольевич, знаете, с чего я хотел бы начать? Вот каждый из нас в профессию приходит, по-разному приходит. Кого-то родители в институт определили вот в этот, а не в этот. У кого-то был пример для подражания, у кого-то изнутри. Вот у вас. Вас профессия нашла или вы нашли профессию? Вы знаете, я впервые столкнулся с медициной в маленьком городке, в котором вырос. И для меня тогда врач был это человек, который во всем должен быть лучшим. Это нечто. Вы знаете, это что-то такое высокое, недостижимое. И я уже в 8 классе точно понимал, обязательно буду врачом. У нас даже когда были демонстрации, и выстраивались предприятий немного, городок небольшой, вот колонна врачей всегда выделялась в лучшую сторону. Это были самые интересные костюмы, это были лучшие транспаранты, это были самые высокоинтеллигентные люди. Родился Сергей Анатольевич 1 сентября 1963 года в городе Корсунь-Шевченковский Черкасской области. С 1981 по 1984 Сергей учится в Киевском медицинском училище. После его окончания работает фельдшером скорой помощи. С 1984 по 1986 служит фельдшером в Советской армии. 1986 год. Поступил в Днепропетровский медицинский институт. С 1992 по 1994 Сергей Анатольевич работает врачом-терапевтом в городской больнице номер 15 города Днепропетровска. Сергей Анатольевич, я знаю, что вы до мединститута вы закончили медицинское училище, а потом в мединститут пришли уже отслужив в армии. Да. Вот после армии не сложно ли было поступать? Пробить в мединституте экзаменационную комиссию, это всегда было непросто. Тут еще 2 года вроде как. Вы знаете, по большому счету, я поступил очень легко. Но у меня были до этого определенные трудности поступления в Московский медицинский институт. И я, как иногородний житель, после армии, поступая в институт, выдерживая большущий конкурс, не набрал достаточное количество баллов, приехал на Киевский вокзал, на котором не было билетов в мою сторону. И мне человек, который стоял возле кассы, порекомендовал: поедь на Курский. Там есть возможность купить билет и пересесть на поезд, который потом будет ехать, скажем, от станции Шевченкова на Киев. И ты удачно попадешь в свой город. Я еду на Курский вокзал, беру билет на Днепропетровский поезд. В одном купе попадаю с врачом, который работал в больнице Мечникова. Вот там-то все решилось, наверное. И вы знаете, наверное, это уже была маленькая предпосылка к тому, что я должен остаться в Днепропетровске, должен быть именно врачом. Пока мы ехали в поезде, я уже точно принял решение, что буду поступать именно в Днепропетровский медицинский институт, тогда еще боевого Красного Знамени. И я ни на чуточку не сомневался, что я не поступлю. Прошел удачно комиссию, как это было принято, собеседование. Сдал экзамены, перебрал баллы, сразу же остался на отработку, написал маме телеграмму: мама, я поступил. Она говорит: как ты оказался в Днепропетровске потом? И вот эта долгая история, которая меня привела в Днепропетровск, оставила, знаете, такое неизгладимое впечатление, потому что, видно, судьба больше распоряжается человеком, чем он сам. В общем, некая закономерная случайность все-таки сыграла роль. Безусловно. Да? Вы знаете,
небольшой диалог с профессионалом, который может тебя убедить, что именно надо сделать это поступление здесь, в Днепропетровске, и тебе обязательно повезет. Ты после армии, ты закончил медицинское училище, и в Днепропетровске тебя ждет удача. В общем, в этом смысле вы на Курском оказались в нужное время, в нужном месте. Вы знаете, наверное, получилось именно так, по воле Божьей, что я оказался на Курском вокзале. И, конечно, я вспоминаю Днепропетровск, когда я ехал первым трамваем, и когда поливались улицы. Вы знаете, было такое летнее настроение в одной футболке, потому что в Москве, в Киеве, ну, в августе уже достаточно прохладно, а здесь было тепло, даже жарко. И вот сразу меня этот город принял с теплотой. После этого уже почти 30 лет я здесь. Сложилось. Да. Сергей Анатольевич, вот вы после окончания института лет 7, если я правильно считал, были в такой практической лечебной медицине, скажем так. Затем лет 10 вы занимались постановкой, организацией санитарной службы в регионе, на Украине, и вновь возвращение, скажем так, в родные пенаты, вновь больница, теперь уже главная больница области, больница имени Мечникова. Вот здесь для вас каких-то таких тонких, сложных перепадов профессиональных не было? Конечно, они, конечно же, были, безусловно. Тяжело, когда ты начинаешь работать руководителем в больших коллективах. Я вспоминаю работу в 7-й городской клинической больнице на должности главного врача, когда медсестрички, видя руководителя, которому 30 лет, где-то заигрывали, где-то подшучивали, даже в лифт не пускали. Говорит, а ты, парень, подождешь, еще молод. И спустя определенное время, когда ты уже стаешь опытным не только врачом, а и главным врачом, ты можешь руководить большим коллективом. А тогда в больнице работало почти 1000 человек, 7 поликлиник во всем районе. Конечно, я считаю, что опыт именно 7-й больницы положил основу моей руководящей работы. 1994 год. Сергей Рыженко работает врачом-инспектором Управления здравоохранения Днепропетровского горосполкома. 1995 год. Назначен на должность главного врача Днепропетровской городской клинической больницы номер 7. С 1999 по 2010 годы занимает должность главного государственного санитарного врача Днепропетровской области. Сергей Анатольевич, старая поговорка «новая метла метет по-новому». Вам в этом качестве пришлось по жизни быть не единожды. Вот авгиевые конюшни в вашей жизни бывали профессиональны? Когда нужно было начинать все сначала? Или вы знаете, по большому счету, мне хотелось принести в те места, где я работал, всегда новое. Новое в плане технологий. Мне хотелось переломить то, знаете, старое сознание, что, знаете, только так, а никак иначе, что есть совершенно другие подходы. Мне повезло, работая в министерстве, что я посетил очень много стран. И я, когда приехал в больницу, мне сразу же хотелось вот этот опыт посещений внести сюда, к нам в Днепропетровск. Это новые технологии, это выздоровление за 2-3 дня, это новые операции, это компьютерные технологии, которые должны применяться сегодня в любой клинике, независимо, маленькая она или большая. Это информационность, которая обязательно присутствовать должна в таких клиниках, как больница Мечникова. Я стараюсь это втолкнуть в работу. Я понимаю, что это многим не нравится. Люди привыкли десятками лет. Психологические барьеры были, да? Безусловно. По большому счету, если смотреть на все, скажем, прямо, не отводя глаз, мне очень повезло. На всех моих рабочих местах передо мной работали профессионалы. И Владимир Алексеевич Павлов, который всегда являлся для меня авторитетом и учителем, дал такую основу, которая, любому человеку, независимо я или кто-то другой мог бы управлять этим коллективом. Заложена четкая основа управления больницей человеком, который имел огромнейший авторитет. Это незыблемо. Кстати, Сергей Анатольевич, о вас говорят, как о человеке достаточно доступном, контактном, говорят, что вы бываете душой компании нередко, но руководитель достаточно жесткий, который не прощает
неисполнительности, расхлябанности. Говорят? Или Вы обманывают? знаете, я в медицине больше всего не терплю хамства. Знаете, когда больной человек, он себя чувствует очень неуютно, независимо. Находится он в коридоре, находится он в палате или в операционной. Для него это совершенно новая обстановка. И когда еще врач или медсестра, или та же санитарочка, которая приносит утку, начинает ему хамить, ну, это полнейшая моральная Человек, травма. наоборот, ждет соучастия. Да, да. И, как ни странно, вот первые заявления, которые я попросил написать в больнице Мечникова, были связаны именно с этим явлением. Когда шла грубость в сторону больного и невыполнение вот таких чисто деонтологических правил работы с больным. Вот я тут самый главный, я тут самый старший, а вы должны меня все слушать. Вот в вашей жизни бывало такое, с кем-то поступили достаточно жестко, а потом приходят некие сомнения, а стоило ли так? Бывали очень часто, у меня были даже случаи, когда по каким-то причинам, знаете, сгоряча приходилось людей увольнять, а потом приглашать обратно. Я это осознавал. Я знаю, что те коллеги, которые будут смотреть нашу передачу, ну вот так, знаете, вот приезжаю в район, вижу разруха, да, я снимаю руководителя, ставлю другого и понимаю, что ничего от этого не меняется в положительную сторону. Даже некоторые вопросы еще идут хуже. Я понимаю, что тактика, наверное, неправильная. Надо было помочь этому человеку, потом потребовать. Я возвращаю его обратно, помогаю ему, потом делаю его заслуженным врачом. И это говорит о том, что надо просто вовремя этому человеку, который не разобрался с ситуацией, помочь. Чуть больше вникнуть, чуть больше быть толерантным. Ну, это приходит с возрастом. Это еще называется умение признавать свои ошибки. Ошибки, конечно же, как каждый человек и бывает, и тут умеешь, не умеешь, ты должен анализировать. Правильно сделал, неправильно. Ну, наверное, когда человека уволил за пьянство на работе или за какое-то хулиганство, ну, это правильно. Или за такую тяжелую профессиональную ошибку. А когда есть, знаете, и самодурство в нашей профессии, это вот он умнее, давайте ее немножко передвинем. Вот этого не признаю. Профессионал всегда для меня Бог. Вот. Я ему могу просить все, что угодно. Я им говорю на оперативных совещаниях, говорю: доктора, вы не обижайтесь, но профессионалам прощаю больше. Ну, у вас действительно достаточно признаний и государственного, и профессионального. Ну, бывают в вашей жизни такие случаи, когда, ну, вот цель, вот-вот она уже в руках, и вдруг все рассыпается, и это приводит вас, ну, такое, в нехорошее состояние. Вы знаете, я оптимист по жизни, и я все время думаю, наверное, так должно быть. Абсолютно. И вот советую всем, если что-то не получается, ни в коем случае сильно бурно не стимулирует этот вопрос. Наверное, оно не должно получиться. Там, где прикладываешь особые усилия, где вопрос не идет, ну, зачастую получается наоборот. И это не приносит удовлетворения. И моя все-таки тактика другая. Не получается, значит, так должно было Не быть. вызрело. Значит, я, наверное, что-то сделал не так. Вот я сам для себя решаю эти вопросы. А, скажем так, некомфортная ситуация какая-то в вашей жизни случается, тоже может вызвать отрицательные эмоции. Вы можете к таким ситуациям относиться с юмором? Ну вот, по старой доброй поговорке: всем, кого я должен, я прощаю. Знаете, вот стараюсь и друзьям, и врагам все прощать, даже личные обиды. И вторая вещь, которую я стараюсь всегда делать, это не делать плохо специально. Ну, уже случилось, да. Но специально, не знаю, это чисто врачебных побуждений или чисто по жизни так, специально ничего плохого не делать. Вот так себе дать слово, я независим при всяких отношениях, тогда же легче жить. Легче понимаешь ситуацию и можешь потом анализировать, насколько я был прав, насколько я не прав. Да, по делу обязательно надо наказывать.
Ну, наверное, так и легче находиться в комфорте с самим собой, я думаю. Конечно. Июнь 2010 года. Сергей Анатольевич назначен первым заместителем министра здравоохранения Украины, председателем Государственной санитарно-эпидемиологической службы Украины. С сентября 2011 года работает главным врачом Днепропетровской областной клинической больницы имени Мечникова. Сергей Анатольевич, вот это известная сентенция, медицинская сентенция. Нет здоровых людей, есть Да, плохо обследованные. Да. Какая доля шутки в этой шутке, скажем так? Вы знаете, по большому счету, человек сам чувствует, насколько он здоров, насколько он больной. Это я вам могу сказать точно. Если человек чувствует недомогание, ему, конечно же, надо обследоваться и найти, в чем же причина, как и во всем другом. Но если человек здоров, идти специально, делать сотни обследований, а у нас есть и такая категория больных, которая хочет знать про себя все, не всегда полезно. Да, есть беспокойство по поводу своего организма, обязательно прийти к врачу. Есть профосмотры, которые ты должен тоже обязательно пройти. А в основном надо полагаться на внутреннее самочувствие. Стало хуже, не ждать, ни в коем случае. Каждый сам себе режиссер, да? Безусловно. И тогда будет органично поведение и больного, и врача. Ты приходишь к врачу и говоришь, а я хочу просто вот обследоваться, но меня еще не беспокоит. Да, это надо сделать раз в год, но не чаще. Есть совершенно другая категория больных, которые хотят знать про себя больше, чем могут сказать врачи. Это верно, да. Тут уже сложнее. Да, тут очень трудно и врачу, и больному. Я считаю, что это больше психологическая проблема, которую надо решать. Сергей Анатольевич, вот вы немножко коснулись, скажем так, своих визитов зарубежных, да? Я знаю, что вы представляли страну Всемирной организации здравоохранения. Вот в связи с этим, то, о чем мы, опять же, говорили, о стандартах медицинских, да? Что, на ваш взгляд, мы еще не используем, то, что вы видели там? Вы знаете, вот даже если брать сегодня больницу Мечникова, по уровню оснащенности мы ничем не хуже, чем любая средняя швейцарская клиника. Я хочу, чтобы это все понимали, что мы все время говорим, вот нам бы еще немного аппаратуры, нам бы еще того. Вот сегодня больница Мечникова обладает аппаратурой, которая есть в средней швейцарской клинике. Но я убежден, что вы все равно думаете об аппаратуре еще новой. Да, безусловно. Знаете, хочется всегда идти много со временем, и тут, конечно же, надо покупать аппаратуру, надо быть в курсе всех новых методов лечения. Самый главный подход – это работа с больным, работа с населением. Надо еще раз убедить всех людей о том, что именно здоровый образ жизни дает возможность не болеть. Именно здоровый образ жизни, хорошее питание дает возможность прожить много лет. Но за это забывают. И, конечно, когда уже попадают в больницу люди, зачастую запущенные, с большущим ожирением. Вот я прохожу по нейрохирургии, вот там, где все-таки больных привозят для лечения инсультов и прочих заболеваний. Я понимаю, что 50% как минимум этих заболеваний можно было предупредить, выполняя рекомендации не только врача, скажем, идти по жизни, скажем, со спортом или там, и с здоровым образом жизни вместе. Не переедать, не перепивать, быть общественно и физически активным человеком. Все, 50% заболеваний нет. Я думаю, что мы еще до этого дойдем. Просто мы как ценность это не воспринимали. Мы думали, что да, ну съел там на полкило сала в неделю, больше ничего страшного не произойдет, да? Оно потом происходит. К сожалению, сердечно-сосудистые заболевания и другие именно от тех продуктов, которые мы часто употребляем, о которых не думаем что это дано Господом Богом как национальный продукт. Может и так. А можно еще такой вопрос? Вот вы говорите о здоровом образе жизни, а доктору Рыженко, понимая это, удается самому вести такой Да, образ жизни? безусловно. Вы знаете, если
я не побегал пару раз в неделю, или не поездил на велосипеде, или не поиграл в футбол, или там в теннис, я себя плохо чувствую. Я тут же замечаю, что у меня почему-то начинает набираться вес, хотя на весах это и не всегда и показывает. Я всем рекомендую обязательно по пару раз, если есть такое, хотя бы раз в неделю, заняться собой, здоровым образом жизни. Немножечко меньше съесть, немножечко больше побегать, побыть с семьей, побыть с детьми. Это всегда даст положительный результат. Сергей Анатольевич, вот мы с вами встретились, только начался новый 2012 год, да? Ну, разговоров и до, а вот сейчас, наверное, их количество, скажем так, увеличится. Я имею в виду по поводу конца света. Но я думаю, да, что об этом пусть думают те, кто об этом думает. А вот что действительно, кроме активного образа жизни, вот самоорганизации, важно для того, чтобы жить активной и долгой жизнью, скажем так. Вот вы начали, скажем так, рецепты от доктора Рыженко. Давайте их правильно определим еще. Ну, это не рецепты доктора Рыженко, это вот наблюдение, знаете, за людьми и за здравоохранением и других стран, и за нашим здравоохранением. Я точно могу сказать, что есть несколько вопросов, которые надо обязательно соблюдать. Первый вопрос — жить в хорошей, нормальной обстановке. Не обязательно дорого, как мы сегодня сидим. Это должен быть минимальный уровень, который дает возможность жить в тепле. Это надо обязательно кушать нормально, чтобы не быть голодным, но чтобы не переедать. Надо обязательно физическую активность, любимую работу и любимую женщину. Вот для нормального мужика все это достаточно, чтобы быть счастливым. Спасибо. Спасибо за разговор. Я хочу искренне пожелать вам очень удачного этого 2012 года, который, я убежден, даст возможность тем, кто ищет, обязательно развиваться. Я вам этого искренне желаю. Спасибо. Спасибо. Спасибо.